Вітаю вас! Чи можна у 80 років почуватися як у 18, запитаємо у Григорія Чапкіса. Григорій Чапкіс видатний хореограф та балетмейстер. У своїй 80 він завжди бадьорий та активний. В Чому секрет вашого активного довголіття? Я написав книжечку. Вона називається Любов і танець. Секрет довголіття». Ну, якщо я говорю слово любов. то я имею в виду сразу люди, о, о сексе, об эротике, да боже упаси. Когда я говорю слово любовь, я имею в виду в широком смысле этого слова. Надо любить, когда вы любите природу, как вы смотрите на, на каждый лепесточек, да. Когда вы любите женщину, как вы на нее смотрите, когда вы любите ребенка, когда вы любите свою работу, любовь. И танец, я пишу танец расписываю, а под слово танец я подразумеваю движение, любовь и движение. Вот основа вашей жизни. Надо любить, делать добро. Это правда, что в свои 80 вы иногда по 10 часов на день танцуете? Бывает и так. А как это удается? У меня школа, я должен успевать и как руководитель, и как тренер. Ко мне записываются люди, ЗАГСа направляют, я готовлю к свадьбе. Я должен сам себя держать в форме, потому что я танцмейстер, я веду балы. Я участвую в корпоративных вечерах, я сам танцую, я представляю, я веду. Я должен хорошо выглядеть, у меня сейчас вес такой, как было 18 лет. Фигура такая же самая, только что фасад немножко подводит. Ви розумієте, я должен бути в формі. А для того, щоб бути в формі, треба за собою слідити, за этим. підтримувати форму. А ось якщо не йде і немає натхнення, як треба діяти? А нужно набраться сил, перебороть себя, сделать все возможное, убедить себя в том, что сегодня мне плохо, но завтра для тебя и завтра. Ты молодой, ты полон энергии, полон сил. Будет завтра. Но случилось так, что сегодня нет заработков, сегодня тебе почему-то не повезло. Значит, завтра будет хорошо. Ну и на завершение ваше побажание. Как досягти своей меты? Поставьте свою цель и идите к ней борясь. Через борьбу, через труд, через муки вы добьетесь своей цели.